Всем привет! Сегодня снова поработаем со спотаром, и сегодня будем делать дверь. Привариваю шайбы для вытяжки спотаром. Зачищаю краску коралловым кругом. Прогреваю металл, чтобы не было хлопунов. Осаживаю мелкие неровности.
Так как машина будет краситься позже, закрою голый металл эпоксидным грунтом, чтобы не портился металл. Ну а на этом все. Всем удачи и пока, до новых встреч.